Я вот люблю свою лестницу за то, что она скрипит. И пока жена поднимается на второй этаж, я успеваю убрать бутылку пива и переключить канал. Ну а если серьезно, скрип, конечно, жутко раздражает. И причина скрипа – это всегда трение. Трение одного жесткого материала о другой. Например, дерево о дерево или дерево о металл. Деревянные детали лестницы реагируют на изменения влажности в доме, меняют геометрические размеры. Опять же, точки крепления разнашиваются, появляются люфты, а значит и скрипы. Но если между двумя деталями из дерева и металла устроить эластичную прокладку из полимера, а в точках крепления использовать химический анкер, то две жесткие детали не соприкасаются. Трение отсутствует и скрипа нет. Никогда. Мы делаем именно так. А как делаете вы?